Всем здравствуйте! Сегодня я хочу поделиться с вами замечательным рецептом от кашля. Он работает на все 100%. Для этого мне понадобится 250 мл молока и 2 сушеных инжира. Я его помыла под проточной водой, перекладываю теперь в глубокую чашу и заливаю кипятком минимум на 5 минут, чтобы убрать грязь и лишнюю химию. Слила воду с инжира и еще раз его промыла. Теперь просушиваю бумажным полотенцем и нарезаю каждую ягоду на 4 части. И перекладываю его в кружку. Переливаю молоко в сотейник, ставлю на огонь и довожу его до кипения. Далее заливаю инжир горячим молоком. Перемешаю ложкой и накрываю сверху блюдцем и даю настояться. Периодически я убирала блюдце и все перемешивала. Прошло примерно 10 минут, молоко стало приятной температуры, инжир настоялся, отдал все свои витамины и полезные вещества. Молоко желательно выпить прям так, съедая инжир, но если вы не хотите, то можно процедить через сито. Это замечательное народное средство. Его действие неоднократно мной проверено. Кашель проходит буквально после первого приема. Таким способом можно лечить кашель и взрослым, и детям. Подписывайтесь на мой канал, пишите свои комментарии, мне будет очень приятно. А я желаю всем крепкого здоровья и хорошего настроения. До новых встреч! Всего доброго!